Ребята, всем здорово. С вами, как обычно, Антоха. У нас вот в пользовании появилась вот такая вот штучка. Значит, мы с вами сейчас отправляемся в лесную площадку, точнее в лесной массив, там, где находится площадочка. Поставим ходьбу, покажу вам маршрут до туда, посмотрим, сколько времени занимает, ну, сколько времени, в общем, займет ходьба, а также расстояние. Самому интересно, но я думаю, километра 2, где-то так. Вот, дойдем до площадочки, там с вами поболтаем, ну и немножко потренируемся. Поехали. Засекаем время, выбираем ходьбу. Ходьба 3, 2, 1, поехали. Так, на перекрестке мы свернули направо, идем в сторону вон тех вон сопок. Не знаю, слышно меня или нет, просто что-то машины шумят, ветер дует. Я, короче, ребята, приношу извинения, забыл этот микрофон взять. Микрофон поставил, короче, на зарядку перед выходом, и так я оставил на зарядке. Классика. Тут хотел бы поделиться жизненной историей. Вот этот вот киоск такой в формате 90-х до сих пор функционирует, стоит. Когда я работал еще в полиции, помню, здесь было разбойное нападение. Ребята с обрезом, по-моему, напали на этот магазин. Кстати, тогда мы его раскрыли в этот же день. У них, как оказалось, у них было еще там что-то порядка 4-5 тоже разбойных нападений на такие же киоски, магазинчики. Не знаю, что они хотели там чем наживиться, но преступление серьезное, особо тяжкое. Соответственно, наказание тоже большое. Что-то есть такое ощущение, что сейчас дождик пойдет. Вчера на стриме один человек в чате это упомянул, говорит, никуда ты завтра, говорит, не пойдешь. Скорее всего, у тебя будет дождик, судя по всему, накаркал. Ну что, ребята, мы уже совсем близко. Сразу, пользуясь случаем, хотел бы вам кое-что показать интересное. Вот здесь вот на сопке наверху много вот таких вот домиков стоит. Ну, они довольно высоко, отсюда кажется, конечно, низковато. Это называется Урдел парк. Я, наверное, полностью потом как-нибудь целый выпуск посвящу, покажу вам, расскажу. Оттуда с высоты простирается красивый вид на наш город. Ну, наверное, действительно отдельный выпуск посвящу этому. А нам нужно идти вон туда. Так, нам сейчас предстоит пройти через вон тот КПП. Надеюсь, меня пропустят. Там, по идее, только транспорт с пропусками пропускают. А людей, по-моему, в пешем порядке всех пропускают. Просто эта дорога ведет к газопроводу, насколько я знаю. И во избежание всяких неприятных, так сказать, ситуаций, все строго по пропускам. Ну, в принципе, да, никаких проблем не возникло, все нормально. Так, я думаю, можно уже засекать, потому что здесь осталось нам найти поворот направо, тропиночку, и, грубо говоря, мы будем уже на площадке. Так что давайте посмотрим, сколько у нас вышло. Так, пауза. 33 минуты. 3 километра
ну, 4000 шагов, грубо говоря. Пульс 116. Ну, вообще нормально. Самое то для прогулочки, как раз для разминочки перед тренировкой. Теперь идем по лесу. И тут мы уже сталкиваемся с первой проблемой. Ну, кто-то здесь увидит проблему, а кто-то просто природную красоту. Ручеек. Обходим это все дело. Хоп. Узенький проход здесь. Хоп, оп. Опа. Ну и, грубо говоря, здесь реально осталось минут 5, наверное. Такой, скажем так, не совсем простой подъемчик еще. Ну, он небольшой, но неплохо так прогружает ноги после прогулочки. Вороны каркают что-то везде. А, красота, воздух, ребята, какой. Жалко, этот видео не передает запахи. Хотя, наверное, даже хорошо, что не передает. Потому что некоторые запахи лучше, наверное, задоджить. Вот подхожу я, и сразу у меня сердце кровью обливается. Вот этого мусора не было, когда я сюда приходил еще, когда снег лежал. Вот почему нельзя за собой сложить все это в пакеты и унести? Ну вот, я не знаю, я покажу вам это все равно. Ужас просто. Вот чипсы, чокопай. Вот что это? Какой ужас просто. Вот пусть люди вот эти вот посмотрят, которые вот это все сделали. Вообще все, кто в лесу за собой не убирает, чтобы вам всем стыдно было. Потому что мусор вот начинает раздуваться, разлетаться. Ужас. Если бы я знал, что здесь такое, я бы, конечно, мешок бы с собой взял, собрал. В следующий раз, наверное, так и сделаю. Вот здесь хорошая, классная беседочка есть. Посидеть, отдохнуть. Вот маршрут ведет туда дальше. Ну, здесь вот уже сами видите турнички. Ужас, ужас. Вот есть для становой тяги даже здесь. Вообще молодцы, конечно, кто это все сделал, кто это организовал. Скамейка для жима. Сейчас я, наверное, немножко сделаю здесь упражнений, покажу. Здесь немного неудобно на этой скамейке, потому что вот эта перемычка, она чуть высоковата. Если бы чуть-чуть ее пониже, было бы вообще замечательно. Ну, я вам покажу. Тут вот такая вот ленточка. Ленточка с ленточками, точнее веревочка с ленточками. Это вот по традициям народа Саха вот вешать таких вот в местах ленточки, монетки ложат, бывают. Ну, насколько мне известно, это для, ну, на удачу, скажем так. Вот заходишь в лес, обязательно надо вот такую процедуру провести. А не вот это вот все. Просто ужас. Кстати, смотрите, что здесь даже оставляют. Там какие-то ключи. Видимо, кто забыл что-то. Баночка вот. Ну что, пришло время, думаю, сделать небольшой перевал, посидеть, выпить домашнего кваску. Специально с собой взял бутылочку. Отец делает на березовом соке. Очень вкусная вещь. Я вот сейчас сижу, и вот все равно вот этот мусор мне не дает покоя. Он прямо напротив меня. Это просто ужас, я не знаю. Так что, дорогие друзья, я уже не жалею, что пришел сюда, увидел этот срам. Может быть, на кого-то повлияю. Постарайтесь, ребята, если идете в лес отдыхать, к матушке природе, вот за собой вот это вот все убирать, потому что ветром это все раздувается, возникают пожары и так далее. Так что нужно быть более ответственными в этом плане и детей, соответственно, воспитывать. Давать им наставления, направлять вот на это, потому что, ну, судя по всему, там дети это все намусорили. Вот чокопай, чипсы, пицца. Вообще замечательное колоритное место. Так что давайте немножко проведем тренировочку. Посмотрим, сколько там веса. Как-то, короче, смог прикрепить телефон. Давайте попробуем. Ну, килограмм 60, наверное, есть, если не больше. Опа. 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 Ну, я сейчас полноценно разомнусь, проведу здесь тренировочку. Вам всю тренировку показывать не буду, как бы. Ну, зачем вам это смотреть? Вот. Если хотите, можем вообще отдельно сделать видео по тренировкам, кому интересно. Ну, сейчас еще пожмем, я вам покажу. Посмотрим, сколько весит.
и покажу то, что да, действительно перемычка немножко высоковата. Но то, что есть, уже хорошо. Вообще молодцы, кто это все сделали. Надеюсь, никуда не уедет. Вот, чуть-чуть бы ниже, пару сантиметров. Штанга килограмм 40-50, легенькая. Вот это вот потяжелее, конечно, тяга становая. Круто. Еще раз хочу сказать, вообще молодцы, кто вот это все организовал. Жалко, что ценить не умеем. Но я думаю, знаете что, к следующему моему приходу уже будет, скорее всего, чисто, потому что здесь, я говорю, очень часто пожилые люди гуляют, ходят. А они, насколько мы знаем, более осознанные, более ответственные. Я думаю, они уже здесь все приберут. Если нет, конечно. Ну, и на следующий раз, когда я сюда пойду, я обязательно с собой возьму мешок. Соберу это все. Там мусор есть, куда выбросить. Вот, кстати, здесь совсем недалеко вон машина заброшенная, и уже мешки с мусором стоят. То есть либо волонтеры, либо люди сами убираются. Вот, молодцы. Ну что, ребята, на этой ноте, думаю, будем с вами заканчивать. Я здесь провел, в принципе, полноценную тренировочку. Ой, хорошо, на свежем воздухе вообще замечательно. Сейчас еще пока комаров немного, прям прекрасно. Допиваем квасок и в путь дорогу домой. Мне также ждет обратная дорога 30 минут, 3 километра. А вам огромное спасибо за внимание. Не забывайте поставить лайк, подписаться, там комментарий какой-нибудь написать. Всем удачи, ребята, чтобы все было у всех хорошо. И возвращаясь опять к этой теме, не мусорьте в лесу, ребята, убирайте за собой. Всем спасибо, всем добра, пока-пока. Укусил опять.